Я что, все как в премьер-лиге. Сначала короткий комментарий по игре, по счету, потом вопросы. Ну, что сказать по игре. По игре, в принципе, пацаны старались, якобы. Ну, и команда сносить очень неплохая, довольно-таки опытная. В принципе, они уже второй год, да, играют. То есть, слаженный коллектив, молодые пацаны. Ну, у нас только команда создалась. В принципе, я думаю, есть будущее у нашей команды. Ну, дай бог, будет все хорошо. В принципе, сегодня нам, я думаю, чуть не повезло. А не повлиял на этот матч, результат матча предыдущего, когда так легко, 9 мячей. И не было ощущения, что где-то, может, люди слишком поверили в себя? Или сан это тот соперник, который способен любой ну, пыл остудить? В принципе, я думаю, что не повлияло. Мы знали, что это за команда, то есть мы не готовились, в принципе. То... Ну э, у нас вот не играли ключевые там пару игроков. Есть... А кто? Кого? -нибудь? Ну, не, сьогодні сьогодні. Токар не ну, Я в принципі не играл, не играл э, ще на це один нападаючий, якобы щось знову не грав, Макс Замковой, сейчас ми нового вратаря заявили, в принципі. То есть я так думаю, ну, що часом команда все одно будет набирати обороти. Я думаю, что будем бороться за призовые места. А по команде сан в принципе, ну, никакой недооценки не было. То есть мы знали, что это крепкий орешек. Мы с ними играли неоднократно. Ну и дружим, в принципе, с пацанами, то есть знаем, играем вместе все на область. То есть мы знали, что это хороший секрет. Да. Настолько... Какие оценки сегодня судьям поставили? Или то поставите в еще? Принципе, в принципе, не. Я думаю, что таких там ошибок не было грубо. В принципе, ну, 4-5, сейчас еще подумаем. Я то есть сам не буду решение принимать сейчас на горячую голову. Ну, так, то есть в любом да, случае, да, оценки положительные. положительные. Да, да, да. В принципе, там ничего такого не было. Ну, вот только могу поспорить вернее, посмотреть момент со вторым голом и момент с первым моментом, когда у восьмого номера у нашего игрока свистнули вне игры. То есть, там, на мое видение, там в игры не было. Ну, а так, в принципе, все нормально. По сути, вопросов Спасибо.